Ребята, всем привет! Я вернулась, и сегодня у меня в гостях Туса. Всем привет! В общем, сегодня она принесла свой рецепт. Это ее рецепт. В общем, сперва что нам нужно? Сперва нам нужен... Простите, я извиняюсь, там где моя сестра. Скажи, когда все. Все. Сейчас нам надо это перемешать. Сейчас нам надо добавить жидкое мыло. Скажи, когда все. Все. Потом что нам надо добавить? Сейчас нам надо добавить вот это вот лосьон. Все. Думаю, да? Сейчас я продолжу. В общем, сейчас нам нужно добавить вот такое средство для снятия макияжа. Скажи, когда все. Ладно. И сейчас мы добавим тут уже краситель. Вот такой розовый. Туса выбирала. Ничего. Ну ничего. Так, сейчас надо хорошо перемешать. Ладно. Сейчас ты добавь загуститель. Вот он уже. Вот так. Вот так. Я думаю, что это можно уже перемешать в руках. Так будет поудобнее. Туса переборщила загустителя. Очень. Это все сейчас мы соберем. Вот, все. Сейчас вот маленький, все. Ты довольна? Да. В общем, сейчас мы попытаемся надуть пузырь. Берем. Начали. Раз, два. В общем, это видео уже подошло к концу. И я советую вам этот рецепт. И, пожалуйста, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пишите много комментариев, потому что мне очень весело читать эти комментарии. Всем пока!